Всем доброго времени суток, друзья. Вот так выглядит, или, как лучше сказать, слышится шум подшипника ступицы на первых этапах его выхода из строя. Вот приехал сегодня товарищ с проблемой шума. Пока хруста скрежета еще как бы нет, но уже присутствует, сами слышите, шум. Видимо, было изначально на заводе очень мало смазки. Крутите барабан. В общем, вот, сами слышите, друзья. Шум есть.